подписчики. Здравствуйте, это учитель мастерской. С вами это Улицаран. Сегодня мы научимся делать маску индианца. Да, это будет большая постройка, поэтому можете... Это будет на одно видео. Но а так, начнем. Для этого нам нужно большой размер лица. Мой размер это 2 кубика. 2 больших. Вот, как раз. Вот эти вот 2 кубика мы должны соединить чем-то. Вы соединяете вот этой штукой. На 2. Вот у нас что получается. Уля-уля-уля-ля. Не, это у нас еще не маска. Но для красоты можно добавить еще и кубик. Теперь нам нужно сделать побольше, поширше, чтобы оно было похоже. Для этого нам нужно 2 кубика. Один сюда и один сюда. Теперь смотрим. Все, дальше делать не надо. Теперь мы должны их поднимать. Для начала, чтобы нам узнать точно начальный размер, мы делаем от подбородка. Поэтому сейчас у нас будет вот так. Вот. Значит мы подравниваем вот так, чтобы он на 3 только наседала. Вот что у нас выходит. А теперь рот отсоединяем. Берем 2 кубика, ставим сюда. Гениально. А теперь мы делаем вот так. Закрываем наш рот. Теперь у нас получается золотая линия. Это красиво получается будет. А теперь нам нужно узнать, что у нас дальше идет. У нас дальше идет нос. Поэтому мы удлиняем его. Вот. Мы для этого нам надо опять же 2 кубика. Ставим сюда и сюда. Вот. А теперь нам нужно закрыть вот это. Для этого нам нужно 1 кубик и 1 большую. Делаем вот так, закрываем. Вот так. Делаем мы под низ или под верх, это ваше уже, как вы хотите. Я лично не знаю даже. Ну, сейчас проверим, как бы это мне идти больше. Мне больше где-то так. Мне больше так нравится. А теперь мы должны сделать глаза. Для начала для глаз нам нужно вот такие маленькие кубики. Где-то 3 штуки. Нам нужно 3 кубика и поставить их. Вот так у нас должно получиться. И так же делаем на другой стороне. Вот так у нас получится. Теперь мы закрываем это все. Смотрим, где у нас глаза, а где наш нос. Стоп, определите, где ваше, чтобы сделать так, чтобы было подходило. Мы делаем вот так. Вот так у нас выходит. Получается, наши глаза вот здесь. Значит, закрываем видео. Берем на 2 закрываем. Берем на 2 кубик. Вот он. Вот так делаем. У нас по чуть-чуть выходит. Теперь мы должны эти глаза закрыть. Но какие у вас будут глаза, это уже ваша фантазия. Я делаю большие себе глаза. Потому что думаю, что это будут правильные. Ну что ж,
А чтобы нос был полностью идеальным, то мы еще добавляем сверху, чтобы было вообще красиво его. Вот все, что у нас выходит. У нас она выходит плосковато. Вот что у меня получается. Это, конечно, будет с моей стороны выглядеть. А вот как она будет выглядеть на мне. А теперь мы закрываем эту линию. Для этого нам нужно 2 больших. Но так как если у нас так не выйдет, поэтому мы закрываем по-другому. У нас есть брови. Поэтому мы берем на 2 и так закрываем. Не обращайте на задний фон, если вы вообще слышите. Но если что-то имеет смешарики, да, я люблю смешарики, здесь ничего смешного. Потому что я еще все же не студент, какому фильму показывать. Так, закрываем. Ну, закрыл я как-то. О-ла-ли-ла. Да, все же на 2 надо делать. Вот, тоже вы, если как захотите. Теперь делаем вот так вот. Вот у нас такая маска выходит. Да, хоть вы скажете, что это за маска, но так она и делается, кстати. Теперь нам нужно сделать ему вот этот поясочек. Вот. Перышков. Мы берем маленькие кубики. Ставим. Куда вы хотите ставите, я ставлю. Куда хотите, ставьте. Я ставлю вот так. Вот так. Ну, пусть у меня будет на 2. Вот еще приделаем где-то. Все, маска индианца готова. Это ушло 7 минут. Вот что у нас получилось. Ну, в принципе, достойная маска. Вот за что держаться таким можно друзей. А теперь можно и... Я вам показывать ее не буду, а просто так покажу, как она вообще выглядит. Вот так она выглядит, а так она выглядит сзади. Да, сзади она как-то не очень выглядит, но спереди более-менее. О-ла-ли-ла-лу-ла-ла, ху-ла-ли-ла-ла-ла-ла. Ну, готово. А сейчас, если вы пожелаете, я вам, пожалуй, сделаю кое-что еще. Я на следующее видео сделаю вам сюрпризик. Да, это будет, наверное, я вам покажу, как сделать обычный тортик. Ну, тортик это нормально будет. Поэтому всем спасибо за просмотр. Всем до свидания. С вами был Травец Роман. До новых встреч и до новых построек. С вами был шоу Учитель мастерской. Всем пока.